Я здесь, я веду свой незримый бой, но рация снова вышла из строя, и вся надежда на новую связь с тобой. Не верь, не верь никому, ни кровлоги лживы. Я не погиб и не сдался в плен. Здесь мертвый сезон, но мы все еще живы на невидимом фронте без перемен. Родная, мой подвиг почти неизбежен. Приказано выжить, отвечено есть. Нечего будет есть. Давайте еще раз попробую, еще раз. Это секретная песня, поэтому в ней слова секретные, они периодически забываются. Родная, мой подвиг неизбежен. А дальше-то что? Мозг под контролем. Точно! Нет, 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 нет. Родная, мой подвиг почти неизбежен. Мой мозг под контролем, мой нерв напряжен. Аши программы приходят все реже. И только наложенным платежом. Есть подозрение, родная, что ночью я вслух говорю на чужих языках. Но кто я и где я, не помню точно. Все стерлось даже не на руках. Я помню только тебя, родную, и наших двух или трех детей. Я так теряюсь, когда в холостую секс-бомбы падают мне в постель. Родная, эти мужские игры отшибли мне память, хоть застрелись. Боюсь, что не вспомню ни физика Y, ни русскую пианистку X. Двадцать лет, как одно мгновение, когда пули дуры стучат об висок. На всякий случай я впал в забвение и ампулу с ядом зашил в носок. Все это ради тебя, родная, но я заявить собираюсь для нас. Я все позабыл, но я кое-что знаю. Скажи это Юстасу, он передаст. Родная, я все превозмочь сумею. Приказано выжить, отвечено есть. Но военные тайны все дешевеют, и скоро мне нечего будет есть. Весна, а меня не пускают в отпуск за то, что я съел сверхсекретный пакет. А в гестапо вахтер отобрал мой пропуск. Это значит, обратной дороги нет. Родная, я весь на грани провала. На явках засада, в квартире завал. Еще один срыв, и пиши пропало. Но я не тот, за кого себя принимал. Родная, Алес, с меня довольна. Архивы бурны, погоны из плеч. Пошлем все к чертям и уйдем в подполье вдвоем с тобою, как щит и мень. Я прошу, ну хоть не надо.
Алексей Кормин помогал мне выходить на связь и вспоминать Чупровку.